Ты спросил разрешения. Она закрылась навсегда, потому что вопрос активировал ее страх выглядеть доступной. 7. Музыка. Способов начать секс без единого слова, которые говорят с ее телом напрямую, обходя сознательный контроль. Не просьбы, действия, которые ее тело не может отклонить, даже если разум пытается сопротивляться. Потому что когда ты спрашиваешь вслух, ты даешь ее страху время сказать «нет». Даже если ее тело уже готово сказать «да», слова активируют социальный мозг, который запрограммирован. Отказывать, чтобы не казаться легкой. Действия говорят с телом, которое им отвечает честно. Музыка. И когда ты спрашиваешь словами после того, как ее тело уже ответило, ты неуважительный. Ты убиваешь момент, который был готов случиться. 7 конкретных способов. Каждый получает согласие через реакцию тела, не через ответ разума. Я психолог, и я знаю, слова дают время страху. Тело отвечает без фильтров. Канал тайна эмоций. Язык тела, который слова разрушают. Первый способ кажется невинным прикосновением, но когда касаешься внутренней стороны запястья, музыка, ее пульс выдает правду, которую губы скрывают. Большинство мужчин думает, что прикосновение к запястью — это просто взять за руку. Ничего особенного. Но это полная противоположность правды. Когда касаешься внутренней стороны запястья, где пульс, ты касаешься самой честной части ее тела. Здесь сердцебиение не может врать. Это первый способ из 7. И он работает. Потому музыка, что обходит слова полностью. Потому что внутренняя сторона запястья — музыка, интимная зона, которую люди не позволяют трогать случайным людям. Когда ты касаешься там, ты уже пересекаешь границу из дружеского в сексуальное, и ее тело это знает. Пульс учащается под твоими музыка пальцами. Не потому, что она решила, потому что тело отреагировало на интимность прикосновения. Когда держишь ее запястье легко большим пальцем на пульсе, ты чувствуешь ее реакцию в реальном времени. Учащается. Тело согласно. Остается спокойным. Момент не готов. Это невербальный разговор. Ты касаешься, ее пульс отвечает. Никаких слов не нужно. Я работала с женщинами, которые признавались. Когда мужчина касается моего запястья, изнутри я чувствую, что он уже внутри моих границ. Это не музыка, просто рука. Это интимное место. И если я не отстраняюсь, я уже согласилась на большее. Это первый способ. Прикосновение к записи как невербальная проверка согласия через реакцию пульса. Второй способ работает одновременно. Рука на пояснице с легким направляющим давлением. Музыка. Не просто положить руку, именно легкое давление, которое направляет ее движение. И большинство мужчин боится этого, думает, если я направляю ее, это навязчиво. Но женское тело запрограммировано отвечать на видение. Когда мужчина кладет руку на поясницу и слегка направляет, ее тело либо следует, либо сопротивляется. Следует согласие невербальное. Сопротивляется момент не готов. Рука на пояснице. С давлением. Это древний сигнал. Я веду. Следуй за мной. И когда ее тело следует твоему направлению, оно уже сказало «да» единого слова. Подумай и о разнице. Спросить может «пойдем?» Дает время страху сказать «не знаю». Направить рукой на пояснице и начать идти. Ее тело либо идет с тобой, либо останавливается. Ответ мгновенный и честный. Эти два способа, касание запястья и рука на пояснице, создают невербальный диалог согласия. Ты касаешься интимной зоны, пульс учащается. Музыка. Ты направляешь движение, тело следует. 2 «да», без слов. Но следующие 2 способа уже не проверка. Они создание близости, которое делает отказ почти невозможным. Третий способ пугает большинство мужчин, потому что кажется слишком смелым. Притягиваешь ее к себе. Без объяснений, без вопросов, просто решительное движение, рука на ее талии или музыка за спиной, и ты притягиваешь ее ближе к своему телу, в свое пространство. И большинство думает, это слишком агрессивно. Что, если она не хочет?
Но вот психологическая правда. Близость не является результатом согласия. Близость создает согласие. Когда ты притягиваешь ее к себе решительно, не грубо, но уверенно, ее тело отвечает раньше, чем разум успевает возразить. Мышцы либо напрягаются в сопротивлении, либо расслабляются в принятии. Мгновенный ответ, без времени на размышления. И если она не сопротивляется, если ее тело расслабилось в твоих руках, прижилось ближе, согласие уже произошло. Без единого слова ее тело сказало «да» через отсутствие отказа. Понимаешь разницу? Спросить можно, обнять дает ее разуму время включить социальные фильтры. Что он подумает, если я соглашусь? Музыка. Не покажусь ли я слишком доступной? Страх осуждения активируется мгновенно, и она может сказать «не сейчас», даже если тело хочет. Но когда ты просто притягиваешь, действуешь, не спрашивая, ее тело реагирует инстинктивно, либо отстраняется, физически настоящий отказ, либо принимает близость. Невербальное согласие, никаких социальных фильтров, музыка, только честная реакция тела. Когда она прижимается к тебе, когда ее дыхание меняется от близости твоего тела, это да. Громче любых слов, потому что тело не умеет врать на уровне рефлексов. Четвертый способ работает сразу после третьего. Музыка. Когда она уже близко, когда ее тело уже в твоих руках, убираешь волосы с ее шеи. Медленно, осторожно, но решительно обнажаешь самую уязвимую зону ее тела. Шея — это интимная территория. Женщины не позволяют трогать шею случайным людям. Когда ты убираешь волосы, открывая шею, ты берешь невербальный доступ к интимной зоне. И если она позволяет, если не останавливает твою руку, не отклоняется, она дает разрешение на большее. Это древний сигнал. Обнаженная шея в животном мире — признак доверия и подчинения. Когда женщина позволяет тебе коснуться ее шеи, убрать волосы, открыть эту зону, она невербально говорит «я доверяю тебе доступ к уязвимым частям». Большинство мужчин не понимают силу этого жеста. Думают, я просто убрал волосы. Но для ее подсознания это нечто большее. Ты взял контроль над ее телом в интимной зоне, и она позволила. Третий и четвертый способы объединяются. Музыка. Ты притянул ее близко. Тело не сопротивлялось. Ты убрал волосы с шеи, она не остановила. Два невербальных, да, подряд. Без единого слова, только действия и реакции тел. Но пятый и шестой способы переходят на новый уровень, потому что они работают с дыханием. И когда твое дыхание касается ее кожи, это активирует нервные окончания, которые напрямую пятый способ работает на уровне физиологии, который женщина не может контролировать сознательно. Дышишь на ее шею, не целуешь, не касаешься губами, просто близко подходишь и дышишь. Теплое дыхание на открытой коже шеи активирует миллионы нервных окончаний, которые напрямую музыка связаны с возбуждением. Большинство мужчин пропускают этот шаг. Думают, зачем просто дышать? Нужно сразу целовать. Но это ошибка, потому что дыхание на коже создает предвкушение. Музыка. Ее тело чувствует близость, температуру твоего дыхания, ожидает прикосновения губ, но прикосновение не происходит, и это ожидание создает большее возбуждение, чем сам поцелуй. Когда твое дыхание касается ее шеи, по коже идут мурашки. Не потому, что она решила возбудиться, потому что нервная система отреагировала автоматически. Это непроизвольный ответ. Ее тело говорит «я готова к прикосновению». И если ты видишь мурашки на ее коже, если чувствуешь, как она слегка наклоняет голову, открывая шею больше, это невербальное. Продолжай без слов, только реакция тела. Шестой способ усиливает пятый. После того, как дышал на шею, начинаешь целовать, но не в губы. Это критически важно. Не в губы. Сначала целуешь шею, плечо, ключицу, за ухом, везде, кроме губ. Понимаешь психологию этого? Поцелуй в губы — это кульминация, не начало. Большинство мужчин делают наоборот.
сразу целуют в губы, и момент заканчивается слишком быстро. Но когда ты целуешь везде, кроме губ, создаешь нестерпимое желание этого финального поцелуя. Ее тело получает прикосновение губ на шее, на плече, на ключице. Музыка. Возбуждение нарастает, но губы, самая чувствительная зона, остаются нетронутыми, и она начинает хотеть поцелуя в губы сильнее, чем если бы ты начал с этого. Музыка. Когда целуешь ее шею, и она наклоняет голову сильнее, открывая больше доступа. Согласие невербальное. Когда ее дыхание учащается от поцелуев на ключице. Тело говорит «да». Громче слов. Пятый и шестой способы дыхания и поцелуи не в губы создают физиологическое возбуждение, которое делает отказ почти невозможным, потому что тело уже вовлечено, уже отвечает, уже готово. Но седьмой способ самый мощный, потому что он забирает последний контроль, который она пытается держать. Возможность притворяться, что это не происходит. Седьмой способ самый простой внешне, но самый мощный психологически. Смотришь ей в глаза и не отводишь взгляд во время всего, что происходит. Когда касаешься запястья, смотришь в глаза. Когда притягиваешь близко, держишь взгляд. Когда целуешь шею, возвращаешься взглядом к ее глазам. Большинство мужчин избегают зрительного контакта в интимные моменты. Думают, это слишком интенсивно, слишком прямо. Но именно поэтому это работает. Потому что когда держишь ее взгляд, не отводя, забираешь возможность притворяться. Что это не происходит? Она не может закрыть глаза и уйти в свои ощущения, игнорируя реальность момента. Она вынуждена быть здесь, осознавать, видеть тебя, видеть, что происходит. Это делает все осознанным, невозможным отрицать. Музыка. Когда она смотрит в твои глаза, и ее зрачки расширены, и дыхание сбито, и она не может отвести взгляд, даже если пытается, это финальное невербальное согласие самое честное, потому что глаза не лгут на этом уровне близости. И музыка, вот как все 7 способов, объединяются в одну последовательность. Касаешься запястья изнутри, пульс учащается. Кладешь руку на поясницу с давлением, тело следует. Притягиваешь к себе, она не сопротивляется. Музыка. Убираешь волосы из шеи, она позволяет. Дышишь на кожу, мурашки. Целуешь везде, кроме музыка губ. Ее дыхание сбивается. Держишь взгляд, она не может отвести глаза. 7 невербальных. Да, 7 реакций тела, которые громче любых слов. И после всех 7 спрашивать разрешение словами — это оскорбление, потому что ее тело уже ответило 7 раз. Слова в этот момент разрушают все, потому что активирует рациональный мозг, который начинает думать о социальных правилах, о том, что хорошие девочки не соглашаются так быстро, и страх осуждения убивает момент, который тело уже приняло, когда все 7 способов прошли, и ее тело ответило согласием на каждый момент неизбежен. Не потому, что ты заставил, потому что ты говорил на языке, который ее тело понимает. И оно ответило честно. Ты не был грубым, когда не спрашивал. Ты был честным с языком, который ее тело понимает. 7 способов касания запястья. Рука на пояснице. Притягивание, волосы с шеи, дыхание на коже, поцелуи не в губы, удержание взгляда — это не манипуляция, это невербальный язык, на котором тело говорит о желании, потому что женщины не могут дать разрешение словами без страха выглядеть доступными. Их тело дает разрешение через отсутствие сопротивления, через учащенный пульс, через расслабленные мышцы, через мурашки на коже, через взгляд, который не отводится. Когда все 7 сигналов совпали, ее тело сказало «да громче любых слов». И твоя задача — читать этот язык, уважать его, но не разрушать вопросами, которые активируют страх. Подпишись на тайные эмоции, если хочешь понимать язык тела, который честнее слов. Здесь мы учимся читать то, что ее тело говорит, когда рот молчит. Экогя